Орлуша, настиг, мы с тобой в России остались одни. Жалко вас, одиноких таких дураков, извели столько нужных, а в целом бессмысленных слов, даже вредных, вложи их в другие уста. Но а вам на двоих и слова не чета. Вы же выше поникших пред Богом голов, выше походи вами растерзанных слов, так что, судя по теме, зачем вас жалеть, если вы вороньем над страной, точно смерть, застилаете небо и солнце от глаз и совсем за людей не считаете нас. Под ногами у вас будут земли гореть, на российскую землю вам будет не сесть, не на юг, а на запад вам нынче лететь, где вас ждет не дождется бесславная смерть.